Друзья, всех приветствую! Решил записать для вас короткий ролик и рассказать, что я буду делать с токенами DOX. Поделюсь немного своим мнением. DOX – это мемкоин, который символизирует персонажа Спотти, ранее известного как неофициальный символ ВКонтакте. Этот токен был запущен, проект был запущен основателями Notcoin и Bloom. И в принципе, ситуация достаточно похожая. Что происходило с Notcoin после листинга? На самом деле ситуация достаточно логичная. Проект залистился достаточно хорошо, раздал очень много денег людям, каждый там смог заработать, но те, кто не стали продавать токены на листинге, заработали гораздо больше. Токен вырос вот еще с момента листинга, после своего падения, вырос еще где-то на 500%, на пике. В среднем на 4 иксах без проблем можно было выйти. Так вот, еще раз хочу напомнить. DOX был запущен командами Bloom и Notcoin. Поэтому и ситуация достаточно схожая. Поэтому что я планирую делать? Скорее всего, на листинге я постараюсь как можно дороже продать этот токен. Постараюсь на листинге слить. И далее, да, проект откатится ниже, когда он упадет, а скорее всего токен будет падать, потому что 50 миллионов пользователей. В среднем на пользователя 9600 токенов. Вряд ли будет такое количество покупателей, которые будут там откупать этот объем. Конечно же, у проекта будет маркетмейкер. Скорее всего, это будет DWF. Та же команда, которая является маркетмейкерами у проекта Notcoin. Скорее всего, этот же проект будет маркетмейкером у DOX. С Notcoin они поступили достаточно грамотно. Notcoin залистился, и из-за огромного количества продаж токен начал падать. Возможно, самый проект Notcoin тоже на листинге сливал свои токены. Скорее всего, они сливали вот где-то до этого момента. И здесь они начали откупать. Снова откупать токены себе, вот здесь. И через какое-то время, через несколько дней, когда проект коснулся дна, некого своего дна, они запустили ракету, и проект вырос, сделал 5 иксов со дна. И, конечно же, здесь уже там люди, видя этот график, ловя фому, те, кто продавали вот здесь, снова начали заходить. Вот тут, в этом диапазоне начали заходить. И здесь уже маркетмейкеры грамотно весь этот объем, который ранее был закуплен, возможно, даже и на листинге закупали, возможно, даже ничего и не продавалось, они успешно начали сливать. И, возможно, и сейчас сливают, потому что даже если смотреть со стоимости листинга, еще раз, вот по текущую стоимость 70% прибыли. Вот, поэтому с ноткоином они поступили достаточно грамотно, дождались, пока большинство выйдут, и запустили ракету. Возможно, с DOX эту ситуацию повторят, вот, потому что, опять же, будет огромное количество продавцов, но вряд ли будет такое же количество покупателей. Вот, если еще и ноткоин покупали большое количество инфлюенсеров и, конечно же, там их сообщество, то с DOX я сомневаюсь, что будет такая же ситуация. Поэтому, скорее всего, токен DOX будет снижаться на листинге. Я сомневаюсь, что проекту выгодно весь этот объем откупать, все эти продажи, которые будут массовые продажи, которые будут на листинге, и тащить цену вверх в момент листинга. Сомневаюсь, что это логично. Сомневаюсь, что у них вообще есть такие ресурсы, чтобы все это откупать. Конечно же, они будут контролировать цену, чтобы не было там одной зеленой свечи вверх, сразу же другой свечи вниз. Конечно же, там часть будут они откупать, но вряд ли будут откупать весь объем. И монетка будет постепенно-постепенно снижаться. Опять же, до какого-то уровня, ниже которого не дадут упасть монетки. И далее, возможно, запустят ракету. Поэтому, еще раз повторюсь, на листинге я постараюсь продать токен как можно дороже. Ну, буду смотреть по ситуации, постараюсь слить как можно дороже. И далее откупить монету ниже.
Мы эти токены получаем бесплатно, поэтому мы можем рисковать. Вряд ли нам 50, там 100, $200 сильно погода сделают, если вообще они такие деньги раздадут. Но если они повторят историю Dox, извиняюсь, историю Notcoin, то мы можем достаточно хорошо заработать на этих манипуляциях. Вот опять же, мы ничего не теряем. Я постараюсь продать токены здесь, точнее, постараюсь продать токен на листинге как можно выше и откупить немножко пониже, вот, чтобы приумножить количество монет и, возможно, прокатиться на каком-нибудь росте, если он вообще будет. Возможно, я ошибаюсь. Возможно, они и на листинге просто улетят вверх. Конечно, маловероятно, но все возможно. Все, друзья, своим мнением я поделился. Возможно, друзья, возможно, цена будет такая, что будет смешно о чем-то говорить. Вот, друзья, ну, просто делюсь своим мнением. Возможно, оно будет полезно вам. Возможно, мы сможем заработать немножко больше. Забыл вначале упомянуть, листинг Dox пройдет практически на всех биржах 23 августа, должен пройти. Это Bybit, BitGet, MEX и остальные биржи 23 августа, то есть уже через несколько дней. Листинг на Binance должен пройти, перезапись. Листинг на Binance должен пройти 26 августа, немного позже, чем на всех остальных биржах. Насколько мне сейчас известно, возможно, листинг еще они перенесут, чтобы на всех биржах можно было залистить все в один день. Вот, друзья, такая ситуация. Всем саляму алейкум.